Жила-была волчица и волк-вожак. Стая у них была маленькая. Они постоянно ссорились из-за того, что у них была маленькая стая. Она обвиняла вожака, а вожак ее. Они залазили, они слазили, в надежде, то, что они хоть кого-то найдут для стаи. Она постоянно была зла, что вожак виноват. Но однажды она стояла, даже не заметила, что она на обрыве. Она упала, но он не растерялся. Ему было грустно. Ей стало лучше. И продолжили они свой путь.